Мыло – это тоже соль. Зола – это смесь солей. Поэтому своими собственными руками увеличивать соленость вашего огорода не нужно. Вопрос. Как применять мыло и золу на огороде? Ответ. Никак. Если вы выливаете мыльную воду на огород, то стирайте калийным мылом. Ветки после обрезки вместо сжигать порубите топором, пока сырые, и закопайте. Это отличное удобрение и разрыхлитель. Листья не вянут даже в жаркий полдень.